Сделали нанесение антишума примом, толстый слой, и сделали такое же нанесение антишума Хенкелем, керосоном. То есть сравнение, то есть прошли сутки, ну, то есть он не мажется, высох полностью. Смотрим, что здесь. То есть слой потолще, не высох вообще. На тонком слое более-менее, чуть толще слой сразу слипается. Что по эффективности самого эффекта шумоизоляции? Звенит, как и звенело. Что у нас здесь? Как будто проклеили виброй в тоненький слой. То есть эффект намного глухой получился.